Сегодня мы здесь поддерживаем Антона Стогова, нашего друга и коллегу. А, плакатами, которые а, присланы его коллегами из разных стран мира, а, из России, Германии, Польши, а, Аргентины, Мексики. Известно, что Антон находился на работе, а, был в офисе, работал там допоздна, возвращался там, у него напали. Люди в штатском, его арестовали. То есть, как мы бы, он ну, находился на работе, и коллеги подтверждают, что он был на работе. Ця, ця, ця людина не, не, не приймала участь ні в яких е заворушеннях. Ми йшов з... з роботи і це може довести кожен з нас. Я з ним цей самий день, коли я спілкувався з ним о 8 там вечора, коли він сидів на роботі, я кажу, що поїхав додому. Ні, я ще попрацюю тут. А уранці виявилось, що він вже... По дорозі додому. По дорозі додому, Це так. З роботи. Це було далеко від Майдану, далеко було від усіх Я вас поздравляю! А, я хотела, чтобы тебя не вас а, пидорзники, то что чего участвовали в массовых забастовках? Э, нет, я не был ни на Грушевского, ни на Майдане, и, в принципе а? не в тот день и как бы, вообще. Да я к вас затронул. Глубочинская перекресток с Нижним Валом. Я вам Подробности расскажите. Ну если можно, кто як чи. Люди в штатском налетели, повалили на землю. Натянули шапку на лицо и погрузили подъехавшую машину. Отвезли ну, на ее в берег, Неврозский молодой да? комментариев по дороге никаких не давали. Я так не было? Ну, все относительно было вот, да, мне, мне шапку на лицо натянули, уже как ты себя довольно неловко чувствуешь. А по поводу силы все так стремительно произошло, что я был настолько напряжен, что я потом синяки уже разглядывал. Через несколько дней я понял, что было достаточно жестко.